Фамилия, имя, отчество. Василенко Денис Владимирович. Когда вы родились? 8 февраля 1976 года. Ваше место проживания? Город Бердянск. Расскажите, пожалуйста, историю, с какого момента, при каких обстоятельствах вы примкнули к организации «Оплот», которую в Мариуполе, ой, прошу прощения, в Бердянске представляет Виктор Калаян. Я не знал, что примкнул именно к оплоту. Она проходила как щит. Ну, название не важно, но это было 23 февраля. Что было в этот день? В этот день просто собрались это и как шло по всем городам памятник летнего валить. Тут мы объединились, и вот это началось собираться телефоны друг друга и организовываться. А плод или щит, не знаю, как его называть. Координация. Первое знакомство произошло в Бердянске на площади, где стоит памятник да. Ленину. Да, да. Там вы познакомились с Виктором полояном так? Да. А, он какую роль исполняет в этой организации? Ну, на данный момент он координатор, получается. По Бердянску. Правильно? Понимаю? По Бердянску, да. да. Митинг тогда прошел спокойно или были какие-то? Спокойно из-за того, что подошли дедушки, ветераны, и нас какое-то количество, ультрасы и все остальные прошли вокруг и пошли спокойного своясь. Хорошо. После этого митинга как была налажено общение, координация? По телефону сначала это происходило, дежурство возле Ленина. Ну, все слухи завтра, послезавтра его снесут, слухи что снесут, и вот плечо к плечу, и людей узнаешь, но ближе, и вот так вот и скоординировались, получается. Дальше э, события э, как развивались? Дальше был, был захват э, в Донецке, мы узнали про Крым. Э, а, про Крым, да. Э, так как был слух, это еще как только Крым признали, ну референдум как только прошел, э, пошел же слух, что те, кто ехал, ну, разбираться с Крымом поезд дружбы, так называемый, должны приехать Бердянск, ну запугивали, я не знаю, с какой целью получается, и сразу мысль у всех сделать, что нас убивают как, ну, как мясо, надо какое-то хоть какое оружие, и тут начали ну это начало всего, тут начали, он созвонился, не знаю, с каким-то Игорем, Симферо... Ну, с Крыма, Симферополь Севастополя, точно не скажу, с Крыма, и поехал, и в течение суток обернулся, сказал, что договорился за мундирование и возможность доставки по морю оружия. Вот когда он возвращался, во-первых, ездил он каким составом, каким транспортом? Он ездил на своей машине. Кто ездил с. Э, э, я так понял, племянник, племянника еще заодно забирал с Крыма. У него там какой-то племянник жил. И вот что было, да. Ну, договаривался ФА, что там не с одним человеком. С неким Игорем, да? С неким Игорем. Когда вернулся, это как происходит? Какое-то собрание у вас или что ли? Э, так, где и это? по телефону такие вещи. Собственно. Нет, не по телефону. Надо встретиться. Заехал за одним, за вторым или подойди туда, сели и обсудили ситуацию, что так и так, если что ищите людей, которые готовы защищать свой город и будьте готовы. Как только будет команда, будет все и Я таким понял. образом. Защищать... Приезжали не защищать город, конечно. Приезжали из... эти люди из Крыма сюда в Бердянск. Нет, из Крыма никто не приехал. А из других городов Донецкой области приезжали с целью того, чтобы... С, только... Я не успел на встречу, приезжали с Мариуполя ребята, договариваясь в Бердянск еще перед... Когда у них просто стояли палатки еще перед этим садом, чтобы мы им помогли взять им этот сам. Администрация. Администрация, да. Эта встреча была с кем? Тоже с Виктором или кто еще Виктор да Виктор, а еще два с Мариуполя какой-то Арсен там один он встречался или из Бердянска были еще люди я знаю что такого он не говорил мне именно насчет этой встречи не говорил ничего так потом события развивались Донецк э -э Донецк после взятия пошла информация собрались ну помогать ребятам чтобы их не защитить чтобы их не разбросали, не постреляли не порезали ну как мне сказали Эм, взяли, сели, поехали. Я же говорю, сутки были там. Были Кто дни. ехал? Э -э, Леша, Виктор, я, Игорь и еще один человек. Я же говорю, вот, вот, и Алексей. Башкой. Как его фамилия? Не могу сказать. Фотография мы познаете, да? Ну да, если покажут ее. Вы Алексей. Виктор, Игорь и еще один человек да. с треугольным лицом, да? да. Пятеро. Угу. Вы ездили в Донецк. На чем транспорте? На Алексея транспорте. Это белый микроавтобус? Белый да? микроавтобус. Да. Так, по прибытию в Донецк что происходило? По прибытию Донец нас поставили на охрану, ну на. Ну, как пост. поставили? Вы пришли, вас поставили там какой-то координатор с кем-то встретились. Э, координаторы пошли, Леша Попробуй. с Виктором пошли координироваться с начальством, ну кто там в Донецке, пошли за пропусками, за всеми делами. Нами нас поставили все, вот здесь будете стоять, стойте, охраняйте, ждите, все. Вот так было в Донецке. Я так понял, в Донецке особо ничего не порешали, там власть все время меняется, и переключились на Мариуполь. В Донецк съездили один раз, получается. После Донецка как раз одни... Администр... С кем в Донецке встречались? Они эм... делились информацией? С народным губернатором. Угу. Он конкретно сказал с народным губернатором. Встречался, даже, даже был, по-моему, в этом самом на заседании при объявлении Республики это уже без нас лично ездил. Он Алексей или он Виктор? Он Виктор, именно Алексей. он Виктор. Алексей в тут да и Алексей ездил, они вдвоем тогда ездили. А то есть это это какая-то другая да, поездка, другая уже поездка, вас. за которой я не знаю, ну информацию только что мне встречались с народными угу. Так, э, потом у вас были путешествия неоднократные в мариуполь так? Да в каком составе, на чьем транспорте? Опять же, тот же транспорт, тот же, тот же состав. Еще присоединялся Максим. Максим присоединился еще. Там. А, что там происходило? Там происходило просто договоры насчет то же самое сделать в С помощью Мариуполя они обещали оружие. Еще нас не перестрелять. Кто вел эти переговоры? Чтобы было чем защищаться. Коло он... А Алексей. Алексей нет. Насчет этого не вел. Он руководил нами, где поставить, где баррикады лучше сделать. Вот таким он занимался. Угу. Угу. Так, а сейчас, насколько я понимаю, Алексея нет в городе, да? Нет. А где он находится? По... Информации, что они в Луганск поехали. Кто поехал? Ну, опять поехал Алексей, Игорь Мамазаров, Сережа, вот этот человек с лицом и кто там еще? Еще один человек, сейчас освежу кто там. Вы сможете опознать, если он предположить. Да да, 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 да. С какой целью они уехали? Э -э, с целью координации действий в Луганске, э -э, чтобы бороться против Хунты, как они объяснили. Но они находятся там уже довольно длительное время, да? да? да. Кто с ними держит связь? Э -э, периодически они сами звонят или Калаяну, или мне. С вами конкретно кто связывает? Алексей. Что рассказывает? Новости. В основном спрашивают, как дела. Ничего не говорит, говорит у них. Спрашиваешь, как у них, говорит, у них все нормально, все хорошо, вы ждите, Все. конкретика такая понятно, да? Конкретика спрашивает, как обстановка в городе, что происходит, что, что, где вообще -то. по Украине, я так понимаю, у них даже информации особо нет, что и происходит у нас э, где-то или в таборе, я не знаю, что связи у них там нету особой. Так, давайте тогда приближаться ближе вот к самым свежим событиям. Uh -huh. Значит, вчерашняя встреча вашего в Мариуполе с Денисом Кузьменко. Uh -huh. Меня интересует, откуда вот эта информация, это списки людей из разных гражданских организаций опер по областям здесь идет правый сектор ультрас ультрас кто передал эти списки ну точно не могу сказать не видел как передавали но очевидно денис и передал Шок. Знать в лицо тех, кто может какие-то провокации устраивать и так далее Ближе, освежите то, что происходило в Мариуполе по поводу планов на Бердянск. Ага. Ну, на Бердянск, на Бердянск планировали после, сначала, когда они утрасут в Мариуполе, проведут референдум. Планировали собирать людей и ехать на помощь на Британию, Помочь оружием, помочь всем ресурсами, всем. Вот такой разговор. Это Денис Кузьменко? Да, это Денис Кузьменко. Обещал такое, да? Обещал. По датам было названо после референдума? Да, после референдума. На какое число у них? 11 число у них референдум. Вы знаете, по какому вопросу По созданию республики или присоединению к Донецкой республике, по-моему. Понятно. Была информация по поводу договоренностей с милиционерами здесь, в Бердянске. Кто вел эти переговоры? Ну, на ну, суть. была информация, вел переговоры Калаянов с костей с костей с, с, с Ру, да, правильно в случае с отделением милиции города британского по слухам я точно утверждать не могу но была информация что где-то 200 тысяч гривен передалось кости поддержку этой ситуации что взамен за эти деньги лояльность и не стрелять вам известно когда возвращается группа из Луганска точно дата неизвестно они сказали что они позволят поставят известность предупредят чтобы все были готовы. Кроме вас и Виктора, а они еще поддерживают с кем-то связь в этом городе? Помимо моей информации, нет. Кто такая Янина? Янина я видел только ее в одноклассниках. Фотку. И этот самый. Активист. Активист. Она а митинги устраивает, там призывы на 1 мая. Вот эти все дела. То есть ее э, роль состоит в том, чтобы э, что, собирать людей на митинг? Ну да, что? да, собирать людей на митинг. А кто занимается разработкой всей этой полиграфической продукции, плакатов, флагов, <связь> ну все атрибутики? Флаги у людей, то у одного, то у второго, просто у людей есть. У одного флаг, у второго принтера у третьего ксерокс. Ну вот, вот эти флаги вчера в вашем транспорте были Донецкой Народной Республики. Вам передал кто их? Это вот я знаю, вы взяли. что взяли в этот самый, в, Донецкой, в да, говорил. Еще в Донецке он их взял? Еще и в Донецке взял, да. Катая до сих пор, да. Угу. Есть еще что-то существенное, что нужно знать? Особого такого нет, потому что вся информация должна поступить по звонку по телефону и чтобы собирали сразу людей на определенный момент, как скажут. И эта дата предположительно, вы сказали, после этого? После, один, после референдума. Возможен да. вариант, что эта дата сместится раньше, позже? Какие-то прорабатывались нет. экстренные нет. Там, мобилизации? Вообще не прорабатывались. Не прорабатывались. Слышал сначала, что возможно 9 а потом сказал, что 9 праздник. То есть все. И в итоге после референдума, чтобы Мариуполь тоже помог. Ну, само здание. Кто-то ходил, рассматривал, как, что? Mm. Есть, что, на обум просто войти? Калаян Кала Кала прекрасно знает исполком. Он бывал там очень и очень часто. Он знает расположение всего-всего-всего. Он там... По сути, Через он не должен выступить проводником, да? Да, по сути. А да. милиционер закрыл глаза на это все. Ну да. Так и жить. Но ну, единственное это под лозунгом коррупции. Все происходило. Ну, чтобы коррупционеров вымыть. Бакая, который все поделил и там мафы вот эти, и там целые, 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 целые события. Ну и что, и дальше предполагалось повесить флаги Донецкой Народной Республики? Mm -hmm. Нет. Ну раз с Мариуполем возможно, раз в лагере были машины. <гулечный путь> По поводу э -э там, войсковых частей, соединений внутренних войск. Какая есть информация? Что обсуждали? С ВВшниками информация отсутствует полностью. Никаких координаций с внутренними войсками не было. Я не слышал, по крайней мере, от Мы сегодня объехали все воинские части. нам командиры говорят, что приходили люди, спрашивали, интересовались под всякими предлогами по поводу разрешите пройти я тут на пляж, хочу всякую ерунду. Насчет этого, за просто не знаю. Вокруг города, по военные части? отсутствует у меня такая информация. Мы не координировались. Калаянов я не знаю. При мне, ни со мной, ни по телефону я не слышал этой информации. Возможно, еще какая-то группа. Но это я уже не знаю. Кстати, да, несколько раз проходила информация о том, что в городе есть приезжие, которые распортированы где-то в санаториях. Ну у нас да слышали, но у нас информация-то проходила, как приехал правый сектор. Вот так вот это было. Чтоб какие то мы... попытки найти их. Просто разъезды по городу, посмотреть, где живут, правда неправда, в таком ключе то. И организацию этих разъездов кто осуществлял? Просто поехали посмотрим. У кого есть ну, машина. поехали, поехали посмотрим, посмотрим, потом кому доложим. Э, ну, Калаяну, координатору, Все если на что. Него да, если что, там Леше передать информацию, есть, нет. А, а миссия не Леша, собственно, Калаяну координирует, а Леша, я так понимаю, это некий силовой блок, да? Да, да, получается, да. И кто у него в команде, в этой группе? Ну, я уже называл, вот это вот, пять человек. Которые И... сейчас находятся в Луганске, да? Да, да. И это основное. Основное люди, которые... Ну, я сейчас буду зачитывать имена, фамилии. Кто из них в этой группе? Да, вы ешьте, Петя? Да. Сегодня что? это 3 мая. 3. 3. мая, да. Знаете о событиях в Одессе вчера? Нет, без да. понятия. Это, это, кто из этих людей сейчас находится в Луганске? Луган? Ну вот тут три а, человека. Кто есть. это? Это Алексей. Алексей, так? да. Это. Этот не находится. Вот этот. Вот этот, да. Как его зовут? Сергей его зовут фамилия не знаю. и Это Игорь. мама Назаров, Да, да Игорь. Эти, нет? Нет, эти нет. И еще два человека, да, да. которых здесь нет на да, фотографиях. Да, да. Один из них с этим треугольным лицом. Да. Ясно. Да. Да. Возможно, какой-нибудь сценарий, при котором их можно образумить, там, позвать нет. домой, сказать, да. ну его нафиг, не да. балуйтесь, не занимайтесь этим. Да. да, можно, это надо сделать и с нами, и с ультрасами, и со всеми нами, чтобы в Украине стал мир. Ты же помнишь, что мы говорили? Мы говорили о. Даже ну, федерализация, может, я не прав, может, это ругательное слово, но в составе Украины. Помнишь насчет чего? И по признаку памятников, например, даже. Ну, вот. Ладно, давай идеологию оставим. Да, Сейчас надо, да, чтобы да. успокоилось и не дай бог, никто ничего не. Давайте как-то объединим мало. это все, и Я не знаю, я только за. Я против. Давайте я замер... вот как, как объяснить я замер... Виктору Калаянову, что не нужно ездить Легко. в Крым, общаться с Игорем по поводу того, чтобы сюда пришло Легко. оружие. Не нужно договариваться в Мариуполе о том, чтобы в Бердянск не ехали э, жители Донецкой об, э, области в Запорожскую и не захватывали администрации. Не нужно в Бердянске вешать плаги Донецкой Народной Республики. Не нужно. Как это объяснить? Очень, очень просто. Надо объяснить нашим ультрасам и тех, кто за правый сектор, чтобы они тоже не терроризировали, не преследовали нас. Потому что посмотрите в Бердянск, там комментарий Фергунов. Такого человека. Всех зарезать, всех перерезать, все предатели Родины. Потому что федерация. Понимаете, надо это остановить обоюдно. Я за полностью. Я за мир. Хорошо. Вы выступите неким парламентером. Конечно, Понимаете? конечно. Хорошо, добро, спасибо. Люди, люди поедут только когда они будут знать, что они и та и та другая сторона не права и их не сильно будут преследовать. Преследовать будут только те, кто совершил преступление. Таких, против личности. таких у нас нет. Кто кого-то убил, Все. избил, Понял. порезал. Вот таких людей будут преследовать. Слава богу в нашей группе таких людей нет. Беда только в том, что ребята из вашей группы поехали звать да. таких людей. Ну, да, да, да. Но опять же, это же опять же манипуляции всем этим обществом. Это же знаешь мое мнение, что мутит это в США. Угу.